Горел костер в ночи прекрасной. Как нежно о любви шептал ты, как страстно от любви страдал, и у костра в ночи прекрасной стихи мне о любви слагал. Ночной костер горел, пылая, мерцали звезды в вышине, и треск костра душою внимая, в любви ты клялся при луне. Ах, как знакомо то мгновенье в ночной прохладной тишине, и как мило стихотворенье в ночи, прочитанное мне. Автор и исполнитель Елена Морозова. От Байкальского вечернего костра. Август 2018 год. 11 число. До новых встреч!